Почему в Питере газобетон либо вообще не утепляют, либо используют утеплитель толщиной 100 мм, но никак не полтинник. Объясняю, у нас есть такой параметр, как точка росы, где теплый воздух встречается с холодным, и там образовывается вода. Соответственно, если мы используем полтинник, то эта точка росы приходится как раз таки между стеной и утеплителем. Вот здесь вот образовывается вода, со временем она стекает вниз. От этого первый ряд постоянно мокрый, и из-за перепадов температур газобетон начинает разрушаться. А вот если мы утепляем соткой, то точка росы у нас смещается в утеплитель.